Всем привет! С вами снова я и мой канал Лего обзоры. Сегодня будем смотреть вот такой набор. Как видите, тут есть сенсейву и Морров Тилилойда и сидит за рулем Паука. Начинаем смотреть. Тут сзаду коробки есть. Смотрите, что. Например, если купить еще один набор, то можно скласти мегатанк. Мегатанк я складу в каком-то другом видео и покажу вам его. Но сегодня мы смотрим именно вот этот набор. Начинаем как видите, это мой сын и у него есть палочка с кристаллом светив. И все цей паук. Как видите, у него подвижная нижняя часть. Паутина тоже двигается. И клыки тоже двигаются в танке сидит морро от пушки, которые стреляют. Смотрите. Смотрите. Я стрельнул. Тут здесь, здесь пушки такие две как заду у нас флажки и мор Дос... я зараз достану мора так смотрим мини фигурку мора мора. И у него меч Святилище. Меч святилища выглядит классно. Ну, и в мультику Морро это мастер Витру, бывший ученик Сонцяву. Переходим к Сонцяву. Смотрим. Это его борода, за цей шляп. Смотрим на его оружие. Оружие довольно такое интересное. На конце кристалл миров подвешенный. Его можно снять. Вот я его снял. И все, я его опять натяну. Вот такой у меня есть набор. Всем пока.